Перейдем к рассмотрению домашнего задания. То, что э, вам необходимо будет делать помимо упражнений, необходимо будет делать дома, утром, вечером, ну еще в течение дня. Сейчас мы все это рассмотрим более подробно. Итак дня курса мы начинаем вести дневник. В дневнике мы отслеживаем и свои параметры. В дневнике мы записываем и задачи по здоровью, то, что мы хотим получить по здоровью. В дневнике мы формулируем, работаем, осознаем, исправляем. Это все процесс, это все живое. Так вот, мы работаем по целям. Мы выставляем сроки, когда мы хотим измененные параметры, когда мы готовы принять результаты по здоровью, когда мы а, закладываем осуществление своих целей. В клинике же мы работаем с чертами качественного характера, а, фиксируем дефекты кожи и их изменения, вплоть до полного исчезновения, на что тоже имеется свой срок. А в дневнике мы фиксируем нашу лабораторию, так называемую. Лаборатория ⁇ это отслеживание а, качества мочи. В дневнике же мы фиксируем физические, эмоциональные состояния. Может быть обострение, может быть улучшение, может быть а, отслеженный, выявленный такой момент, как... Взаимосвязь эмоций и физического состояния в данный момент. Например, в какой эмоции ваши глазки видят лучше, а в каком эмоциональном состоянии вы понимаете, что зрение немножко ухудшается. Это все вы увидите в дневнике. Но саму работу с дневником мы делаем ежедневно. Отслеживание и фиксация происходит в письменном виде ежедневно. Дальше. А, с первого же дня курса для тех, кто носит очки, мы начинаем менять очки. Правила замены очков. А, мы меняем очки так, чтобы ваше реальное зрение было. А, на примере объясню. Допустим, у вас минус 5, очки меняем на минус 4. То есть между вашим реальным зрением и диоптриями в очках должна быть разница. Если у вас ответственная работа, или вы постоянно за рулем, или за компьютером, то можно поменять на половину диоптрии. Но в среднем изменение диоптрии, разница между реальным зрением и стеклышками в очках должно быть где-то одна-полторы диоптрии. Постепенно, по мере улучшения зрения, эти очки нужно будет еще дальше иметь. То есть, было минус 5 зрения, одели очки минус 4, работаем, выполняя все упражнения, выполняя все рекомендации. В какой-то момент почувствовали, ощутили, что в очках минус 4 вам уже комфортно. То есть, вы уже хорошо видите. В этот момент, как только в очках становится комфортно, меняем их еще на меньше. То есть стало комфортно в минус 4, меняем на минус 3. И так далее. Как только подходим к минус или плюс одной диоптрии, очки можно снимать и уже переходить к закреплению вот этого состояния. очков. И тех, которые вы носите постоянно, и тех, которые вы, возможно, носите для чтения, для работы на компьютере, для того, чтобы смотреть телевизор. Итак, по очкам. Это делается с первого дня и по ощущениям, по потребности вашей. У каждого своя скорость. Дальше. Мы начинаем пить воду. Что это значит? Каждое утро и каждый вечер мы пьем стакан чистой, горячей, кипяченой воды. С утра первое, что вы принимаете, это стакан вот этой воды. Вечером последнее, что вы принимаете, это стакан чистой, горячей, кипяченой воды. Больше никаких рекомендаций по питанию как таковых нет. Ну, кроме того, что кушать нужно с удовольствием, то и тогда, когда вам хочется. Естественно, в хорошем расположении духа, естественно, в состоянии здорового человека, естественно, зная, что эта пища приносит вам пользу, способствует вашему здоровью способствует вашему хорошему внешнему виду. Ну и, конечно же, нужно, если у вас на данный момент существует недостаток потребления воды, нужно увеличить потребление воды. Итак, рекомендации. Настоятельный, практический приказ. Каждое утро и каждый вечер мы пьем стакан горячей кипяченой воды, без каких-либо добавок, без лимона, без меда, без ромашки, без санистого калия, без обило врагов мужа, без травок, приворотных зелий, без ничего. Стакан горячей, чистой кипяченой воды. Горячий настолько, насколько вы привыкли пить чай или кофе. Следующее. Каждое утро у нас э, вводится такой определенный набор действий. Последовательность их, это в вашем видении, то, как вы будете это делать. Но вот их состав. Первое. Ну, кроме э, стаканчика кипяточка с утра. Дальше. Еще что. Еще с утра мы обязательно просыпаемся, обязательно подтягиваемся с удовольствием. И если, не дай бог, вы проснулись в не очень хорошем настроении, с утра первым делом нужно создать, пусть даже искусственно, но первых хорошее настроение. То есть день начинаем с улыбки, с удовольствия, в частности, да, приятной категории и с хорошего настроения. Дальше. В наши утренние... Действие входит в лаборатория. То есть что? Это работа по отслеживанию качества мочи. Что мы делаем? Мы берем любую стеклянную тару, как то баночка, например. И первый внутренний сбор мочи делаем в баночку. Оставляя ее на 10, через 10 минут смотрим. И отслеживаем и фиксируем для себя количество, цвет, возможно запах и осадки. Может быть песочек, может быть муть, может быть звесь, может быть все что угодно. Все что есть просто фиксируем. Для чего нам это нужно? Это нужно в первую очередь для того, чтобы снова и снова убеждаться, То, как какие наши действия и как влияют на состояние нашего организма, например, на э, качество работы почек или на качество работы выделительной системы, скажем так. Дальше каждое утро, как впрочем и каждый вечер, два раза в день, утром и вечером, мы принимаем душ или ванну или то, как вы привыкли э, мыться. Наша задача, ну, самое главное, это, э, так как кожа тоже является органом выделения, наша задача усилить уход за кожей. Так как мы запускаем многие механизмы, в том числе очистительный механизм через кожу, нам нужно убирать все лишнее и нужное, то, что выводится через кожу. Это раз. Второе, что мы вкладываем вот в эту работу в душе, это может быть для кого-то заново знакомство или принятие своего тела. Это отслеживание динамики, отслеживание результатов по телу. Это и дефекты кожи, это и качество кожи, и, может быть, качество волос, ногтей и так далее. Вообще принятие себя, принятие своего тела. Здесь нужен немножко детский подход. Как дети моются в ванне, как они интересуются своим телом, как оно им нравится, вот это нужно внести в работу. Кроме того, чтобы помыться просто, еще и тренировка отношения к себе и к своему телу, принятие себя. Дальше. Каждое утро. Если вам понравится, то можно делать сколько угодно раз в день, но нам важен вот этот утренний подход. Каждое утро мы работаем с зеркалом. Что это значит? Зеркало желательно в полный рост. Ну, у кого какое. Некоторые начинают совсем с маленьких, такие дамские зеркальца. Но вот в идеале это зеркало в полный рост а, вы в своем естественном состоянии, при этом не делая ничего, барышни не красимся, не причесываемся, мужчины не бреемся, не причесываемся. Вот как встали радостные, с улыбкой, в состоянии королевы или короля, подошли к зеркалу, и пять минут и больше, это важно, от пяти минут и больше, с улыбкой, с осанкой, в ощущении себя совершенством, воплощением здоровья молодости, хвалим себя. Хвалим, используя нашу вторую сигнальную систему, то есть проговаривая. Может быть, даже если это не вслух, это будет сделать, например, пара шепотом. Нам нужен проговор, фиксация. Хвалим себя, восторгаемся собой, делаем себе комплименты. Утверждаем себе нужные вам качества, внешние, внутренние, качества характера, какие-то таланты, все что угодно. Любуемся своим королевским величеством в зеркале. Отслеживаем, как вам это дается, что с вами происходит, что дает это упражнение в течение дня ну и так далее. Еще один момент, хотя бы раз в день, делать упражнение, ревизия органов. Следующее. Один раз в день. В светлое время суток. То есть чтобы освещение было естественным, делаем упражнения маркру окна. Это тоже входит в домашнее задание. Ну и а, само отслеживание результатов, фиксация своего состояния в каждый момент времени, по возможности, конечно, фиксация своего внимания на осанки улыбки, не потерялось ли, не убежала ли, может быть, опять ли деловой колбаски. Итак, фиксация свежих результатов, осанки улыбки, эмоционального состояния, настроения, отношения к себе. Все это тоже как домашнее задание, как момент осознанности в каждый момент времени.